Вот. В этом доме, помимо основного отопления, предусмотрен камин. Чем он хорош? Тем, что, допустим, вы приехали в дом и вам нужно срочно его обогреть. Вот. Камин очень хороший, он французский, вот. У него есть поддувало, есть основная часть, куда закладываются дрова. Одним из его преимуществ является то, что вы можете получить и открытое горение, если поднять экран наверх. Вот. Сюда закладываются дрова, уже предусмотрена труба, она 200 миллиметров внутри и с изоляцией более 100 миллиметров, то есть общий диаметр трубы 300. Сделан вот такой портал. Портал весь был покупной. Единственное, конечно, вот отделка трубы, установка, это все было наше. Ну, в общем-то, предусмотрены вентиляционные решетки, через которые также поступает тепло, и задвижка. Она нужна для того, чтобы перекрывать трубу и холод в трубе не поступал в дом.